Забудь о прошлом, как ветер забывает время. Источник вершит справедливость. Искажая реальность, оставайся без смысла. Это как уйти из дома в никуда. Сожги воспоминания в грядущей весне, и мир откроет тебе новый путь. Нескончаемая печаль истощает душу. Уверование в себя – это путь к свободе. Жадность омрачает жизнь, а верность себе укореняет силу. Когда смотришь на себя, смотри глазами любви. Верность себе и своим желаниям откроет путь к тому.